Мы сейчас уже находимся возле старого санатория, тут в Гдыне. Очень культовая... Заброшенный! Заброшено. Культовое место всех хипстеров. Ну и не только. Akurat trafiliście jak wykręciły, ale nic. Mam nadzieję, że nie będziemy tam. Так... Вот смотри. Love, peace, one love. Idziemy. От так тут все виглядає. Местное пристанище граффитчиков. Ты посмотри, сколько здесь народу постоянно тусуется. Голубой, ультрамарин и темно-синий. Так, тут є 4 поверхи. Мансарда. Це люкс номер був, певно, колись. Тут був ресторан. Може бути. Да, детка. Ну, где этот звук на сопах? Ну вон то сопот, ну вон сопот, то сопот. Bardzo piękny wid, все видно там. Так може це і є bardzo piękny вид, ну? Ага. Ну что, это не piękny вид? Это очень красивое место. Это моло. Гдынская моло. А там Финляндия. А это моя мама. О, вы очень похожи на мою маму. У нее такая же куртка и шапочка. И поэтому мы думали, что... А моя мама просто в Финляндии хочет уехать, и там Финляндия. В какую сторону Финляндии? Это я не знаю, дорогие мои. А вы здесь просто стоите и думаете, да? Приходите? Думаю. У вас выходной сегодня или после работы? Ой, после работы пришла сюда отдохнуть От работы. от жизни. А, да. Как раз закончили тоже работать А вы где работаете? в Познане. В Познане. Ну, я здесь работаю. В Гдыне? Или в Сопоте именно? В Гдыне. В Гдыне. Я всюду работаю. Потому что я хожу прибираться. И как это, спшонтать по-польски. Я тоже 2 года работала на уборке. Сил моих уже не было. Всюду. Я всюду. Я и в центру Гданьска, и в Сопоте была, а здесь теперь в Гдыне. А вы на фирму работаете или сами? Сама? Я еще фирме платить буду. Ну да. А, видишь, вот умный человек, понимаешь? Ну да. Ну мне по часах платят. 20 злотых за час. Ну, нормально. Но я прибираю с пшонтом. Вот так помаленьку. А вы, помаленьку. а вы Не давно? спеша. Давно? Не спеша, но хорошо. Ага. Ну так и надо, чего спешить. Да, А вы давно здесь? да. Уже 7 лет. 7 7 лет. лет. А откуда вы, с Украины или со всей? С Украины. А откуда с Украины? Наверное, где-то с востока. Нет, Нет? нет, с запада. Ага. Да, откуда? С Тернополя. А мы с Винницы. Ну вот. А я в Виннице была. Я в Виннице была 2 или 3 раза. Там у вас организация есть такая юзер. Юзер организация захисту прав детей-инвалидов, неполносправных детей. Угу. Ну вот я окончила курсы эти юридические в этой организации юзер. У меня дочка есть.
инвалид. И вот надо было знать, какие права у моей дочери, какие могу требовать от нашей долбанной державы. Что она должна получить? Но в конечном итоге вы решили уехать в Польшу, а не требовать от долбанной Ну, державы. Это я уже потребовала. Все, что могла, я у этой державы вытеснула. Все, что могла. Себе пенсии, дочке пенсии, все, что можно было по законам Украины, это я все сделала. А вы дочку сейчас оставили там? А дочка у меня тоже под просмотром. Ага. Она нормально, все нормально. Вытянула я ее и все научила, а там соседка смотрит. Можно спросить, почему вы грустили здесь? А зачем тебе? Ну. Ты еще молодая. У тебя Не, мы- хороший муж, Супруг. супруг. Ну, не знаю, хотелось бы знать, о чем люди думают, когда грустят. Ну, это очень на разные темы грустят. Ну да. Грустят за домом, грустят за дочкой. Грустят, я извиняюсь за мат, бо заебало то все. Понимаем. А вы уже скоро, наверное, можете получить гражданство, или вы... А какое гражданство? Я приезжаю сюда по визе. У меня есть виза до опеки особ старших на целый рок, на целый год. Мгм. И какое гражданство? Кому я здесь нужна, старая клуша-то? Это такие вы молодые здесь нужны. Работать. Да. А кому я здесь нужна? Все. Мне еще сколько? Еще 5 лет. И уже мне должны платить пенсию. А кто? Вы хотите домой? Я домой? Нет, не хочу. Бо не могу. Потому что сын купил дом на Украине. И я вижу пенензе. И муж вот работать. 4 месяца я еще тут буду, это 100%. Чтобы отработать, чтобы сын отдал эти деньги. Ну а еще месяц-два, потому что с чем домой-то приеду? Так, Ну так да. живем. Ну, не набирайтесь от меня этой грусти. Не надо.